Померил аккумулятор 11 вольт, ну, под напряжением, под напругой. Не заведенный, печь крутится, значит просадка 3 вольта на печь. Пока собирать не буду, поезжу так. Здесь собирать не буду, поезжу так, может придется вентилятор новый купить. Вон уже подросло, уже почти 20 ампер. И провода теплые на тестере, все выключаюсь. В общем, понятно, наверное, похоже, движок умирает.